Уважаемые мои земляки, родные мои коллеги, родные мои люди все, я хочу поздравить вас всех с наступающим 2024 годом. Я хочу вам пожелать обильных Божьих благословений на каждую семью, на каждого человека. Я хочу вам пожелать, чтобы ваши сердца открывались друг к другу, чтобы вы укрепляли друг друга, чтобы вы любили наш район, чтобы вы любили нашу Россию, чтобы вы поддерживали тех, кто сейчас в испытаниях, чтобы щедрость ваших душ не иссякала. И всегда, чтобы была надежда, что если мы вместе, если мы поддерживаем друг друга, то никакие испытания не страшны, и мы всегда придем к победе. С Новым годом! Счастья вам всем и здоровья!